Привет, Оля. А, такие сейчас будут контентик-распаковочки. Такие типа girls, girl girls. Да. А, я была в Еве, и я, ну, чуть-чуть купила, чуть-чуть. Но это я вам обзор. во я купила такие вот э, смушки для носа, типа там, ну, И кисточки фиолетовые. А для чому у кисточки, вы узнаете трохи пізніше. Сейчас мы подустаемся. Вау! Вау! Хотя у мене тоже для бров есть, але она у мене уже грязная. Вона отся будет для ресниць чи для бров. Короче, я не знаю. Ну, прикольні, новые, классные. Вау! Точнее, Та такие классные, ну, поняла, цвет. И консилер. Сейчас мы сделаем распаковочку. Консилер от Глэмби. От Глэмби, да. Не осуждаем мы. Как у него... Так, сейчас минуточку я... Я распакую. О! Короче, я выняла Это за Ножницу, конечно, да. Я. Да, сколько понимаю, сколько? Дальше. Продолжаем. Тут должно быть типа типа клееночка, эти шоссейные бачи. А вы открутите? О! Короче, я просто провернула, и она открылось. Вау. кайф, когда открываешь новую косметику? Это же вообще дизайн. Дизайн, давайте здесь ты, короче. 0 двоечка. Ой, 0 1. 0 двоечка. 0 двоечка, это... Он, конечно, ну, на выгляд светлый, но на самом деле, он... Короче, он как раз хороший. Здесь тут я вот бачите. Если что, это помада, не пугайтесь. Короче, нежный такие, классный. Вот на этом распаковка закончилась. Сипка.